Android Finder приложение для Android, которое позволяет вам найти свой телефон. Если он где-то потерялся, вы свистнете и телефон будет откликаться. Вот приложение указано. Давайте его посмотрим. Здесь имеются различные настройки. Можем вниз посмотреть. Можно изменить звучание. У меня сейчас выбрано такое. Можно поставить такое. Их достаточно много. Можете выбрать, которое вам будет нужным. Здесь указано, что приложение сейчас активно, и оно будет работать тогда. Здесь имеется, видите, другие функции. Вы можете их убрать. Это виброрежим, старт определенный. Ну, разберетесь, не является сложным. Здесь сколько по времени будет продолжаться, 10 секунд поставлено. Здесь, видимо, уровень реакции, easy, hard, ну я так думаю. Вот как оно работает. Вы, допустим, сейчас телефон активен, но через какое-то время он выключился, перешел в спящий режим, и вы не можете его найти, и вам нужно просвистеть. Видите, телефон проработал, сработал, отозвался на ваш свист. Еще раз повторюсь, мелодии можно поменять, также можно поменять продолжительность звучания мелодии. Ну, такое удобное приложение. Для того, в том случае, когда вы потеряете свой телефон, и вам нужно будет его найти где-нибудь в квартире.